Пылесос. Разглядеть непросто. Они такая мелочь, что их почти что нет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Они чинят изнутри утюги, моторы, телефоны, MP3, прочие приборы. Без них часы не ходят, без них не светит свет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. есть у них условный знак. Я узнал случайно. Нужно пальцы сделать так. Только это тайна. Они передают вам свой пламенный привет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Раз, два, три, четыре, Работает! вышел Винтик погулять, и теперь без него не фурычит ничего. Винтик, винтик, вроде малость, но возьмите винтика. В мире все давно сломалось, без него, без винтика. Бульдозер был что надо, но вдруг в нем что-то хрясь, и вся эта громада упала носом в грязь. Раз, два, три, четыре, пять, вышел Винтик погулять, и теперь без него не фурычит ничего. Винтик, винтик, вроде малость, но возьмите винтика. В мире все давно сломалось, без него, без винтика. Винтик, винтик, вроде малость, но возьмите винтика. В мире все давно сломалось, без него, без винтика. Подъемный кран, что надо, но вдруг в нем что-то бдам, и вся эта громада сложилась пополам. Раз, два, три, четыре, пять, вышел Винтик погулять, и теперь без него не фурычит ничего. Винтик, винтик, вроде малость, но возьмите винтика. В мире все давно сломалось, без него, без
Телевизор, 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 дрыц-тыц, телевизор, дрыц-тыц, телевизор, дрыц-тыц, телевизор и два фиксика внутри. Дрыц-тыц, телевизор, дрыц-тыц, телевизор, дрыц-тыц, телевизор и два фиксика внутри. Холодильник, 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 ха-ха-ха-ха, холодильник. Дрыц-тыц, холодильник, дрыц-тыц, холодильник, дрыц-тыц, холодильник и два фиксика внутри. Дрыц-тыц, холодильник, дрыц-тыц, холодильник, дрыц-тыц, холодильник и два фиксика внутри. Кофемолка, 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 кофемолка. Дрыц-тыц, кофемолка, дрыц-тыц, кофемолка, дрыц-тыц, кофемолка и два фиксика внутри. Дрыц-тыц, кофемолка, дрыц-тыц, кофемолка, дрыц-тыц, кофемолка и два фиксика внутри. Вентилятор, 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 вентилятор. Дрыц-тыц, вентилятор, дрыц-тыц, вентилятор, дрыц-тыц, вентилятор и два фиксика внутри. Дрыц-тыц, вентилятор, дрыц-тыц, вентилятор, дрыц-тыц, вентилятор и два фиксика внутри. Калькулятор, трансформатор, синтезатор, экскаватор, помогатор, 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 помогатор. Дрыц-тыц, помогатор, дрыц-тыц, помогатор, дрыц-тыц, помогатор с инструментами внутри. Дрыц-тыц, помогатор, дрыц-тыц, помогатор, дрыц-тыц, помогатор с инструментами внутри. Помогатор! Когда сломался телек, когда мобильник сдох, компьютер еле-еле, а чайник вовсе плох. Не спрашивайте, где мы, и что не говори, а всякая проблема понять не изнутри. Раз, два, три, и мы внутри, чтобы оценить и починить. Раз, два, три, и мы внутри, чтобы оценить и починить. В приборах механизма работа есть для нас, ведь техника капризна, за нею глаз да глаз. И в полдень мы, и в полночь всегда настороже. Мы экстренная помощь, которая уже не зевай. Давай, давай, работа есть, мы сразу здесь. Не зевай. Давай, давай, работа есть, мы сразу здесь. Часики. Тики-тики-тики-тики, так-так-так. Тики-тики-тики-тики, так-так-так. Часики идут, часики идут, часики минуты берегут. Тики-тики-тики-тики, так-так-так. Тики-тики-тики-тики, так-так-так. Часики идут, часики идут, часики лениться не дадут. Тики-так, тики-так, нам без часиков никак. Тики-тики-тики-тики, так-так-так. Тики-тики-тики-тики, так-так-так. Часики идут, часики минуты берегут. Тики-тики-тики-тики, так-так-так. Тики-тики-тики-тики, так-так-так. Часики идут, часики последнего не ждут. Тики-так, тики-так, нам без часиков никак.
тики-так, тики-так, нам без часиков никак. Тики-тики-тики-тики-так-так-так, тики-тики-тики-тики-так-так-так. Часики там, часики тут, часики идут, идут, идут. Часики идут, идут, идут. Часики идут, идут, идут. Часики идут, идут, идут. Вот бы мне большой компьютер, чтоб экран огромный был. Я бы свой большой компьютер весь бы играми набил. Компьютер, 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 это круто. Играл бы в компьютер я целый день подряд. Играл бы и ночью, и вечером, и утром. Но мне не разрешат. Мне бы маленький компьютер, чтоб такой удобный был. Я бы маленький компьютер весь бы играми набил. Компьютер, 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 это круто. Играл бы в компьютер я целый день подряд. Играл бы и ночью, и вечером, и утром. Но мне не разрешат. Вот бы мне любой компьютер, только бы компьютер был. Я бы свой родной компьютер весь бы играми набил. Компьютер, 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 это круто. Играл бы в компьютер я целый день подряд. Играл бы и ночью, и вечером, и утром. Но мне не разрешат. Я советую идею пронесу через года. Наконец-то повзрослею, и, наверное, тогда компьютер, компьютер, смогу играть в компьютер. Компьютер, компьютер, хоть целый день подряд. Компьютер, компьютер, и вечером, и утром. И мне не запретят. И мне не запретят. И мне не запретят. Я его